Приветствую вас, друзья! Сегодня 93-й день моего бегового челленджа. Я сделал паузу, сел на скамеечку на остановке, только для того, чтобы меня вообще было слышно. Сегодня очень сильный, холодный, порывистый и куча других эпитетов ветер. Тот случай, когда тебя продувает насквозь. И неважно, есть у тебя шапка, капюшон, 3 слоя одежды, все нахрен продувает. Сегодня опять бегаю ночью. Больше всего не люблю такие моменты, потому что целый день ты бегаешь, суетишься по огромнейшему городу. Я сейчас про Питер. Потом у тебя поездка домой, несколько часов. После этого еще куча домашних дел. И потом вечером ты убаюкиваешь ребенка. Из теплой постели тебе надо подняться и бежать, когда ты уже в принципе выжатая губка. На улице сильнейший ветер, еще и град, и ты такой типа, ну надо бежать, и бежишь, хотя сейчас уже где-то без 10-12, то есть почти 94-й день, но я по-прежнему на пробежке. Завтра выходной, и это не может не радовать. Питерские коротенькие каникулы закончились. Пора рвать и метать все, что можно. Ладно, я побежал. На этом все. Увидимся в следующем ролике. Пока.